Село, значит, наше Радово, дворов, почитай, 200. Тому, кто его оглядывал, приятственны наши места. Богаты мы лесом и водью, есть пастбище, есть поля, и по всему угодью рассажены тополя. Мы в важное очень не лезем, но все же нам счастье дано. Дворы у нас крыты железом, у каждого сад и гумно, у каждого украшены ставни, по праздникам мясо и квас. Недаром когда-то исправник любил погостить у нас. Оброки платили к сроку, но грозный судья-старшина всегда прибавлял к оброку по мере муки пшена. И чтобы избежать напасти, и ты же к нам был бестиот. Раз власти, на то не власть, а мы лишь простой народ. Ну, люди все грешные души, у многих глаза, как клыки. В соседней деревне Крюши косились на нас мужики. Житье у них было плохое. Почти вся деревня вскачь пахала одной сахою на паре заезженных кляч. Каких уж тут ждать обилий, была бы душа жива. Украдко они рубили из нашего леса дрова. Однажды мы их поймали. Они в топоры, мы тоже. От звона и скрежета стали по телу катилась дрожь. В скандалах убийством пахнет. И в нашу, и в их вину вдруг кто-то из них как крякнет и разом убил старшину. На наши бы власти сходки мы дело условили ширь. Судили, забили в колодки и 10 услали в Сибирь. С тех пор и у нас неуряды. Скатилась со счастья вожжа. Почти что 3 года кряду у нас то падеж, то пожар. Такие печальные вести возница мне пел весь путь. Я в Радовские предместья ехал тогда отдохнуть. Война мне всю душу изъела, за чей-то чужой интерес. Стрелял я в нем близкое тело и грудью на брата лез. Я понял, что я игрушка, в тылу же купцы да знать. И твердо простившись с пушками, решил я в стихах воевать. Я бросил мою винтовку, купил себе липу, и вот с такой-то подготовкой я встретил 17-й год. Свобода взметнулась неистово, и в розово-смрадном огне тогда над страной калистовал Керенский на белом коне. Война до конца, до победы, и ту же сермяжную рать прохвостые дармоеды сгоняли на фронт умирать. Но все же не взял я шпагу. Под грохот и рев мортир другую явил я отвагу. Был первый в стране дезертир. Дорога довольно хорошая, приятная хладная звень. Луна золотой порошую осыпала даль деревень. Ну вот она наша Радова, промолвил возница. Здесь недаром я лошади вкладывал, за норов ее испесь. Позволь, гражданин начишка, вам к мельнику надо? Так вон, себя я беру без излишка за дальний такой перегон. Даю 40-ку, мало. Даю еще 20. Нет, такой отвратительный малый, а малому 30 лет. Да что ж ты, имеешь же душу, за что ты с меня дерешь? И мне отвечает душа, а сегодня плохая рожь, позвольте еще не звонких, десяток или штучек 6. Я выпью в шинке самогонки за ваше здоровье и честь. И вот я на мельнице. Ельник осыпан свечами светляков. От радости старый мельник не может связать 2 слов. Голубчик, да ты ли, Сергуха, озявчик, пойди продрог, доставь ты скорее, старуха, на стол самовар и пирог. В апреле прозябнуть трудно, особенно так в конце. Был вечер задумчиво чудный, как дрожь и улыбка в лице. Объятия мельника крутые, от них заревет и медведь, но все же в плохую минуту приятно друзей иметь. Откуда? Надолго ли? На год. Ну, знаете, дружище, гуляй. 7 летом грибов и ядок, вот у нас хоть Москву отбавляй. Иди, чудит, братец, до черта, сама так по порох и прет. Подумать ведь только, 4-й тебя не видали мы год. Беседа окончена. Чинно мы выпили есть самовар. По старому шубе овчины иду я на свой сеновал. Иду я разросшимся садом, лицо задевает сирень. Так мил моим вспыхнувшим взглядом состарившийся плетень. Когда-то у той вон калитки мне было 16 лет. И девушка в белой накидке сказала мне ласково: нет, далекие, милые были, тот образ во мне не угас. Мы все в эти годы любили, но мало любили нас. Ну что ж ты, вставай, Сергуша. Ну что ж ты, вставай, Сергуша, еще и заря не текла. Старуха за милую душу оладьев тебе напекла. Я сам-то сейчас поеду к помещице Снегиной. Ей вчера настроила к обеду прекраснейших допелей. Привет тебе, жизнь единица. Встаю, одеваюсь, иду. Дымком обдает росеница на яблонях белых в саду. Я думаю, как прекрасно.
земля и на ней человек, и сколько с войной несчастных уродов у нас и коллег, и сколько в земле зарыто, и сколько зароет еще. И чувствую скулах упрямых, жестокую судорогу щек. Нет, не пойду навеки за то, что какая-то мразь бросает солдату калеки пятак или гривенник в грязь. Ну, доброе утро, старуха, ты что-то немного сдала. И слышишь твой кашель глухо. Дела одолели, дела. У нас здесь теперь неспокойно. Испарено все зацвело. Сплошные мужицкие войны. Дерутся село на село. Сама я своими ушами слыхала от прихожан. То радости бьют крюшан, то радости бьют крюшан. А все это значит безвластия. Прогнали царя. Так вот, посыпались все напасти на наш неразумный народ. Зачем-то открыли остроги, злодеев пустили лихих. Теперь на большой дороге покоя не знаю от них. Вот тоже, допустим, в Крюши. Их нужно в тюрьму за тюрьмой. Они ж воровские души вернулись опять домой. У них там есть прун охлоблен. Булдыжник, драчун, грубиян. Он вечно на всех озлоблен. С утра по неделям пьян. Их нагло в 3-м годе, когда объявили войну, при всем причестном народе убил топором старшину. Таких теперь тысячи стало творить на свободе гнусь. Пропала Россия, пропала. Погибла кормилица Русь. Я вспомнил рассказ возницы и, взяв свою шляпу и трость, пошел мужикам поклониться, как старый знакомый гость. Иду голубой дорогой и вижу навстречу мне мой мельник несется на дрожках, порыв еще целине. Сергуха, за милую душу, постой, что тебе расскажу. Сейчас дай поправлю вожжу, потом и тебя, Глаушу. Ты что же мне утром ни слова? Я с Неиным, так и варяг. Приехал ко мне мой веселый, один молодой чудак. Они ко мне очень желанны, я знаю их 10 лет. А дочек замужняя Анна спросила, не тот ли поэт? Ну да, говорю, он самый. Блондин? Ну, конечно, блондин. С кудрявыми волосами. Забавный такой господин. Давно он приехал? Недавно. Ах, мамочка, это он, ты знаешь, он был забавно, когда-то в меня влюблен. Был скромный такой мальчишка, а нынче подишь ты, вот, писатель, известная шишка, без просьбы уж к нам не придет. И мельник как будто с победы лукаво прищурил глаз. Ну ладно, прощай до обеда. Другое сдержу про запас. Я шел по дороге в Крюшу, и ветка сшивала зеленя. Ничто не пробилось мне в душу, ничто не смутило меня. Струились запахи сладко, и в мыслях был пьяный туман. Теперь бы с красивой солдаткой завесь хорошо роман. А вот Крюша. 3 года не жалел я родимых крыш. Сиреневая погода сиренью засыпала тишь. Не слышно собачьего лая. Здесь нечего, видно, стеречь. У каждого хата гнилая, а в хате ухваты да печь. Лежу на крыльце у прона, горластый мужицкий галдеж. Толкует о новых законах, о ценах на хлеб и рожь. Здорово, друзья. Охотник, здорово. Садись, послушай-ка, беззаботник, про нашу крестьянскую жизнь. Что нового в Питере слышно? С министрами чай знаком. Недаром, ядрить твоя удышла, воспитан ты был кулаком. Но все ж мы тебя не порочим. Ты смойский, мужицкий, наш. Похвалишься славой не очень, и сердце свое не продашь. Бывал ты к нам зорким и рьяным, себя вынимал на испод. Скажи, отойдут ли крестьянам без выкупа пашни господ? Кричат нам, мол, землю не троньте, еще не настал, мол, миг. За что ж тогда на фронте мы губим себя и других? Каждый с улыбкой угрюмый смотрел мне в лицо и глаза. А я, девчонной думой, не мог ничего сказать. Качались, дрожали ступени, и, помня под звон головы, скажи, кто такой Ленин? Я тихо ответил, он, вы. На корточках ползали слухи, ходили, решали, шепча. Я от моей старухи достаточно их получал. Однажды, вернувшись в тяги, я лег подремать на диван. Разносчик болотной влаги меня прохватил туман. Трясло меня, как в лихорадке, то в холод бросало, то в жар, и в этом проклятом припадке 4 дня пролежал. Потом, когда стало легче, когда прекратилась трясť, на 5-е сутки под вечер простуда моя улеглась. Я встал, и лишь только пола коснулся дрожащей ногой, услышал я голос веселый. Здравствуйте, мой дорогой, давненько я вас не видала. Теперь из ребяческих лет я важную дамой стала, а вы знаменитый поэт. Ну, сядем,
прошла лихорадка. Какой вы теперь не такой. Я даже вздохнула украдко, коснувшись до вас рукой. Ах да, не вернуть, что было. Все годы текут водоем. Я тоже когда-то любила сидеть у калитки вдвоем. Мечтали мы вместе о славе, и вы уладили прицел. Меня же про то заставил забыть молодой офицер. Я слушала ее и невольно оглядывала стройный лик. Хотела сказать довольно, найдемте другой язык. Но сам почему-то не знаю, смущенно сказал мне попад. Ах да, я сейчас вспоминаю, садитесь, я очень рад. Я вам почитаю немного стихи про Кабацкую Русь. Написано четко и строго, почувствовал цыганскую Русь. Сергей, вы такой нехороший. Мне стыдно, обидно мне, что пьяные ваши дебоши известны по всей стране. Скажите, что с вами случилось? Не знаю. Кому же знать? Наверное, в осеннюю сырость меня родила моя мать. Шутник вы тоже, Анна. Кого-нибудь любите? Нет. Тогда еще более странно губить себя с этих лет. Пред вами такая дорога, скучала за окнами даль. Не знаю, зачем я трогал перчатки ее и шаль. Луна хохотала, как клоун, и хоть в сердце прежнего нет, по-странному был я полон наплывом 16 лет. Расстались мы с ней на рассвете, загадка движений и глаз. Есть что-то прекрасное в лете, а с летом прекрасное нас. Мой мельник, ох уж этот мельник, с ума видно спятил он. Устроил волынку бездельник и бегает, как почтальон. Сегодня опять с запиской, как будто бы кто влюблен. Придите, вы самый близкий, с любовью, Оглоблин Прон. Иду, прихожу к Крюшу. Оглоблин стоит у ворот, из пьяного в печенке и в душу костит обнищалый народ. Эй вы, таракани отродья, все к Снегиной, раз и квас. Даешь, мол, твои угодья без всякого выкупа с нас. И тут же меня завидя, снижая сварливую прыть, сказал в неподдельной обиде: крестьян еще нужно варить. Зачем ты позвал меня, прошу? Конечно, не жать, не косить. Сейчас запрягу я лошадь и к Снегиной вместе просить. И вот запрягли нам клячу, в оглоблях масластый шкеть. Таких отдают в придачу, чтоб только самим не иметь. Поехали мелким шагом, и путь нас смешил и злил. В подъемах по всем оврагам телегу мы сами везли. Приехали. Дом с мезонином, немного присел на фасад. Волнующе пахнет жасмином, плетеный его палисад. Слезаем, подходим к террасе. И пыль, отряхая с плеч, о чем-то последнем часе из горницы слышим речь. Рыдай, не помога. Теперь он холодный труп. Там кто-то стучит у порога, припудрись, сейчас отопру. Дебелая и грустная дама откинула добрый засов, и Прон мой ей брякнул сразу про землю, без всяких слов. «Отдай», — говорил он глухо, — «не ноги ж тебе целовать». Как будто без мысли и слуха она принимала слова. Потом в разговорную очередь спросила меня сквозь жуть: «А вы, вероятно, к дочери? Присядьте, сейчас доложу». Теперь я отчетливо помню тех дней роковое кольцо. Но было тогда нелегко мне увидеть ее лицо. Я понял, случилось горе, и молча хотел помочь. И убили Борю, ступайте, идите прочь. Вы жалкий низкий трусишка, он умер, а вы вот здесь. Нет, это уже было слишком. Не каждый раньше ли он перенесет. Как язвы, боясь оплеухи, я Прону ответил так: сегодня они не в духе, поедем-ка, Прон, в кабак. Все лето провел я в охоте, забыл ее имя и лик, обиду мою на болоте оплакал рыдальщик Кулик. Бедна наша родина кроткая, в древесном цвете не сочь, и лето такое короткое, как теплая майская ночь. Царя хладней и багровь, туман припадает ниц, уже в облетевшей дуброви разносится звон синиц. Мой мельник вовсю улыбается, какая-то веселость в нем. Сегодня Сергуха по зайцу за милую душу пальнем. Я рад охоте, коль нечем развеять тоску и сон. Сегодня ко мне под вечер, как месяц, вкатился Прон. Дружище, с великим счастьем настал долгожданный час. Приветствую с новой властью, теперь мы всех раз и квас. Без всякого выкупа с лета все пашни берем и леса. В России теперь советы, а Ленин старшой комиссар. Дружище, вот это номер, вот это почин так почин. Я с радости чуть не помер, а брат мой штаны намочил.
Эдри, что и бабушку плюнуть, гляди, голубарь, веселей. Я первый сейчас же коммуну устрою в своем селе. У Прона был брат Лабутин, мужик, что твой пятый туз. При всякой удобной минуте хвальбишка и дьявольский трус. Таких вы, конечно, видали. Их рот болтовнёй наградил, носил он 2 белых медали с японской войны на груди и голосом хриплым и пьяным цедил, доходя в кабак: прославленному подвоянам подайте на четвертак. Потом, насосавшись до дури, взволнованный и горячо отдавшимся Порт-Артуре, соседу слезил в плечо: «Голубчик!» — кричал он. «Петя, мне больно, не думай, что пьян. Отвагу мою на свете лишь знает один Леоян». Такие всегда на примете. Живут, не мозоля рук. Теперь он, конечно, в совете. Медали запрятал в сундук и с той же важной осанкой, как некий седой ветеран, хрипел под сивушной банкой про Нерчинский Трухан: «Да, братец, мы видим медали, но нас не запугивал страх». Медали, медали, медали звенели в его словах. Он Прону вытягивал нервы, и тот материл не судом. Но все же тот первый поехал, описывает Снегинский дом. В захвате всегда есть скорость. Даешь, разберем потом. Весь хутор забрали волос с хозяйками и со скотом. А мельник, мой старый мельник, хозяек привез себе. Заставил меня бездельник чужой ковыряться в судьбе. И снова нахлынуло что-то. Тогда я всю ночь напролет смотрел на скрепленный заботой красивый и чувственный род. Я помню, она говорила: простите, была не права, я мужа безумно любила. Как вспомню, болит голова. А вас оскорбила случайно, жестокость была мой суд. Была в том печальная тайна, что страстью преступной зовут. Конечно, под эту осень я бы знала, счастливые были. Потом вы меня бы бросили, как выпитые быты. Поэтому было не надо ни слов, ни вообще продолжать. К тому же со старыми взглядами могла я обидеть мать. Но я перевел на другое, уставив свои глаза. И тело ее тугое немножко качнулось назад. Скажите, вам больно, Анна, за ваш хуторской раздор? Но как-то печально и странно она опустила свой взор. Смотрите, уже светает, заря как пожар на снегу. Я что-то припоминаю, а что, я понять не могу. Ах да, это было в детстве, другой, не осенний рассвет. Сидели тогда мы вместе, нам было 16 лет. Потом, оглядев меня нежно, и лебеди, выгнув рукой, сказала, как будто небрежно: ну ладно, пора на покой. Под утро они уехали. Куда, сам не знаю куда. В равнине, проложенной вехами, дорогу найдешь без труда. Не помню дальнейших событий, не знаю, что сделал Прон. Я быстро мчался в Питер развеять тоску и сон. Суровые, грозные годы, ну разве всего передать? Слыхали дворцовые своды солдатскую крепкую мать. Эх, удаль, цветение в далях. Недаром чумазый сброд играл по дворцам на роялях коровам тамбовский фокстрот. За хлеб, за овес, за картошку мужик заучил граммофон. Слюнявя козлиную ножку, танго теперь слушает он. Сжимая от прибыли руки, ругаясь на всякий налог, да дурью он мыслит о штуке, катающейся между ног. Шли годы, замашисто, пылко, удел хлебороба газ. Немало попрело бутылках керенок в ходе у нас. Фифела, кормилец, касатик, владелец землей и скотом. За пару измызганных катик он даст себя высечь кнутом. Ну ладно, довольно слов, споров, довольно насмешек и слов. Сегодня об участи Прона мне мельник прислал письмо. Свергуха, за милую душу, привет тебе, братец, привет. Ты что же опять в Криушу, не кажется, целых 6 лет? Утешь, окажи нам милость, прижваривай по весне. У нас здесь такое случилось, чего не расскажешь в письме. Теперь стал покой народ, и буря пришла в Угомон. Узнай, что в 20-м годе расстрелян, оглоблен Прон. Россия, дуровая зыкана, хоть верь, хоть не верь ушам. Однажды отряд Деникина нагрянул на Криушан. Вот тут и пошла потеха. С потехой такое колесь, со скрежетом и со смехом гульнула казацкая плеть. Тогда вот и чикнули Проню. Лабутишь, в солому залез. И вылез лишь только кони казацкие скрылись в лес.
Теперь он по пьяной морде еще не устал гласить: «Мне нужно бы красный орден за доблесть мою носить». Совсем прокатились тучи, и хоть мы живем не в раю, ты все ж приезжай, голубчик, утешить судьбину мою. И вот я опять в дороге, ночная июньская хмарь, бегут говорливые дороги, ни шатка, ни валка, ни как сталь. Мелькают деревни, колодцы, околицы, плетни, и сердце по-прежнему бьется, как билось в далекие дни. Я снова на мельнице, ельник усыпан свечми светляков. От радости старый мельник не может связать двух слов. Голубчик, да ты ли, Сергуха, озябчая, пойди про дров. Да ставьте скорее старуху на стол самовар и пирог. Сергунь, дорогой, послушай, и ты ведь старик по годам. Сейчас я за милую душу подарок тебе передам. Подарок? Нет, просто письмишко. Да ты не спеши, голубок. Почти что 3 месяца слишком я с почты ее приволок. Вскрываю, читаю, конечно, откуда же больше ждать. И почерк такой беспечный, и лондонская печать. Вы живы? Я очень рада. Я тоже, как вы, жива. Так часто мне снится ограда, калитка и ваши слова. Теперь я от вас далек. В России теперь апрель, и синие заволокой покрыты березы и ель. Теперь вот, когда бумаги, веряя грудь своих слов, вы с мельником, может, на тяге подслушиваете тетеревов. Я часто хожу на пристань, и то ли на радость, то ли в страх, гляжу средь судов все пристальней на красный советский флаг. У вас там достигли силы, дорога моя ясна, но вы мне по-прежнему милы, как родина и как весна. Письмо как письмо, беспричинно. Я в жизнь бы таких не писал, поставлен в шубе овчины. Иду я на свой сеновал, иду я разросшимся садом, лицо задевает сирень. Так мил моим вспыхнувшим взглядом погорбившийся плетень. Когда-то у той вон калитки мне было 16 лет, и девушка в белой накидке сказала мне ласково: нет, далекие, милые были, тот образ во мне не угас. Мы все в эти годы любили, а значит, любили и нас.